Да йди не бойся, ми ж для тебе кіно робили, так? І у нас є два хлопчика, які у нас знімалися, масовці сиділи у залі. Заходь, Орінька, давай, давай. Ми на приходили на зйомки, де вони Як тобі сподобався чи ні? Правду скажи. А чим? Мені просто подобалося, як все було. Угу. Я все закончилось, да? А А вообще, а вот что ты запомнила, что ты вот выйдешь с фильма, что-то такое помнишь? Фильм просто. Ну, все помню. Злопамятный, ну да. Так вот, когда приехал наш sales-агент из Лондона, Иво Флоренция, компания Amadeus Entertainment, он посмотрел на экран, посмотрел на Дмитрия говорит, а сколько дублей вы делали? Мы говорим, ну как, ну много делали дублей, честно, стыдно признаться, 15, иногда 16 дублей, чтобы сделать ну, нужный результат. Он говорит, да, так что получается Дмитрий Халаджи лучше, чем Льюис, как актер. Потому что, говорит, мы вот в последнем фильме снимали Ю Льюиса, так нам приходилось 24-35 дублей. 46, делать. последний 46. 46 было. тоже доходило почему так много? Говорит, собака, пока его не замордуешь, он не дает нужной реакции. Вот пока его не замучаешь на площадке, чтобы он 46 дублей сказал, не получается из него нужной реакции. Дмитрий Лучший актер, всего 15 дублей.